Если трудно стало дышать, значит, не то воздухом называл. Если легче стало молчать, значит, твой язык оказался чужд. Если ногам тяжело идти, значит, кто-то из-под них землю по чуть-чуть забирал. Если страшно стало летать, значит, и пилотом всегда был трус. Если ужин вкус потерял, значит, не с тем ты его разделял. Если камин перестал согревать, значит, не теми дровами топил. Если и лед не тает в руках, значит, ты одиночеством на него дышал. Если сил не хватает доплыть, значит, не с тем океан делил. Если душа обезвожилась вдруг, значит, никто ее не поливал. Если сердце скрипы слышны, значит, никто его не чинил. Если в голосе хрипотца, значит, никто ему не внимал. Если невозможно уже оправдать, значит, кто-то свыше осудил. Если не волнует дальше судьба, значит, и волнами был муляж. Если в игре в сотый раз ничья, значит, обесточены игроки. Если больно стало прощать, значит, верх одержала фальшь. Если от ветра захлопнулась дверь, значит, за ней всегда были сквозняки. Если чувство камнем на грудь, значит, пора отпускать эти чувства. Если свой дом не нашел внутри, точно уж не ищи его вдалеке. Там, где много всего, там обычно всегда слишком пусто. Если ты потерялся в огромном холодном океане, значит, вынырни из него и найди себя в маленьком, теплом.